Всем большой привет, ребята! Спасибо, что шли на мой канал. И сегодня я хочу вам рассказать, в чем, где и как хранятся вещи и лакомства моей буски. Итак, как вы поняли, это будет уголок моей буски, то есть что, где хранится. Так, давайте начнем, ну, как бы сначала. Вот у буски есть вот такая вот коробочка, я ее обрезала. Вот сделал такую как бы как коробочку для ее ухода за шерстью предметами. Вот здесь лежат ее ножнички, когтерез, уходерка и две щетки, которыми я чищу уходерку. Потом есть такая вот штучка, это как бы сюда я вешу разные ленточки, чтобы их не потерять, и потом завяз, завязывать ее сенник. И это такая вот массажерка, она, к сожалению, сюда не вмещается, поэтому она просто лежит рядом. Так, следующее, что мы видим, это такой трехэтажный Трехэтажные сутки, которые у меня просто стоят. Так вот. Давайте начнем с самого верхнего. Итак, в этом сутке у буси хранятся разные вот такие вот грануляты. То есть сейчас я вам их покажу. Итак, первое, что вы видите здесь, это в пакетике лежат вот такие вот грануляты. То есть это овощные грануляты, которые я буски даю вместе с кормом. Потом вы видите здесь вот такой вот пакетик. Здесь у Буси хранятся вот такие вот штучки после колосков, то есть в природе, так называется, фирма колосков, которую я покупала Буси. В них идет две большие палочки и вот такие вот мелики сверху. Дальше, что вы видите, это вот такой вот пакетик здесь. Это я покупала Буси вот такую вот палочку зерновую. Вот. Здесь, то есть, кукурузка, семечки зерном. Потом здесь, видите, вот такой вот пакет, это сбалансированный корм, э гранулированный для домашних грызунов. Вот такой вот зелененький, это травяной. И последнее, что вы видите, это вот в таком пакете, это тоже гранулированный корм для грызуна. Вот, только я его пересыпала, потому что просто всегда, когда открываю какие-то пакеты, у меня получается так, что плохо я открываю, и все это рассыпается. Но, к сожалению, это не рассыпалось, точнее, к счастью, что это не рассыпалось. Вот, ну, просто я неаккуратно открыла, поэтому пришлось пересыпать, вот. В принципе, то же самое, это кукурузные грануляты, бусин мне их любят больше, чем все остальные. Итак, следующее, что вы видите, это вот такой вот корм. Это наш обычный корм, который ежедневно я даю Буси. Вот, например, как я и говорила, у Буси специальный рацион, то есть, например, с утра я ей даю ложку корма, вот, днем, например, там, какой-нибудь салатик, и вечером, например, грауляты, вот. Ну, что ж, вот такой вот корм наш, Буси его очень любит, потому что этот корм мы уже пользуемся, наверное, где-то два года, вот, ну, может, меньше, где-то год, вот, это от фирмы... Lolo Pets. Это очень хорошая фирма. Да, сразу не подумайте, что это реклама. Просто э, реально я говорю по своему опыту. Потому что если Варгарзу не любит корм, например, зерном, то этот корм вам подойдет. Также есть и других фирм, например, Витакрафт. Вот, э, как бы... Есть корма, который, в которых не содержится зерна. Поэтому, в принципе, вот так вот. Э, Будь очень любит этот корм. Это ее самый любимый. Вот так вот он выглядит. Здесь разные это тоже есть. Но я в продачу с ним даю еще про нулято. Следующее это где вот такой вот судок, где у них хнятся все лакомства. То есть, вот смотрите, давайте мы откроем этот судок. Первым, что вы тут видите, это, наверное, вот такую вот штучку. Это соляной камень трикси от фирмы Трикси. Вот э, это здесь было два камня, плюс держатель стоил 25 гривен. Вот, пусть, э, как, кстати, ну,. Здесь уже ничего нет, остался только держатель вот такой вот, сейчас вам покажу его. Вот. Потому что сегодня, последнюю сольку я повесила Буське. И вот Буська сейчас облизывала эту сольку. Вот. следующим что вы увидите в этом сутке, это вот такую вот упаковку, то есть это от фирмы Рокки. Это колосок, крекер. Премиум-класса для грызунов. Вот, смотрите, Буська сейчас облизывает соль. Стоил он 9 гривен, хороший, то есть цитрусовый. Буська у меня очень любит, она, кстати, понравилась. Вот и палочка, которая висит у Буси, на которой я ложила, как бы делала самайтик такие крекеры. Э, вот эта палочка именно подошла, потому что она меньше по размеру, чем э, другие крекеры, поэтому эта палочка мне подошла больше, когда Буська ее сгрызла. Следующим, что увидите, это вот такой вот сухофрукты, такие вот ассорти десерт микс. Буське я давно это не даю уже, потому что Буська у меня ест мои сушеные яблоки. Кстати, к этому мы еще перейдем. Вот, поэтому вот пока я не использую, наверное, не буду использовать. И в следующем, что вы видите, это вот такие вот палочки. Мультифрукт, колосок для газунов, 112 гривен от фирмы Fiesta. Вот, это мультифруктовые колоски. Буси тоже еще не давала. И последним, что вы видите в этой коробке, это два вот таких вот дропса, две упаковки дропсов, вот, то есть это лесные ягоды дропсы, 300 гривна она стоила, это мини-дропсы, и дропсы йогуртовые, то есть 30, тоже 31 гривна, тоже мини. Мини-дропсы я вам хочу посоветовать э, тем образом, что их хватает надолго, и варгрызут, в принципе, вот, я, этим, я этим дропсом пользуюсь уже почти полгода, поэтому... В принципе, очень хорошие дропсы, то есть они как бы маленькие. Буси, например, по весу может давать 3 штуки, вот, в день. Поэтому вот так вот, в принципе, здесь еще осталось меньше полпачки, где-то вот стольчика, вот, в каждом, вот. Следующее, что вы видите, это вот такая вот коробочка. Называется розовый микс. То есть это я уже давно использовала, этот розовый микс. Здесь я теперь в этой коробочке просто храню сушеные яблоки, которые я делаю сама для буски. Кстати, их очень мало, поэтому скоро, наверное, буду сушить еще. И последнее, что вы видите на своем экране, это вот такой вот большой мешок. Вот здесь я храню сено. Например, покупаю одно сено. Покупаю разные сена, просто сбрасываю в один пакет, перемешиваю и даю такой вот микс, как бы, буськи, ее сенницу. И самое последнее, оно не хранится на подоконнике, так как все обычные у нас э, лакомства, корма хранятся на подоконнике. Это бускин подоконник, как бы, здесь все ее вещи хранятся. Вот, это не хранится, это хранится у нас внизу на полу. Вот, это вот такие вот опилки, то есть, э, как бы, это не микс, я сделала его сама. То есть, купила обычные гранулированные такие вот опилки. И плюс насыпала вот просто вот таких вот, как опилки. И получилось как бы, что грануляты впитывают лучше в себя всю как бы, мочу. А вот такие вот, именно вот такие вот опилочки, они впитывают хорошо в себя влагу и запах. Поэтому я решила их смешать, чтобы было как бы такое, как в бы, два в одном. Ну что ж, это был весь бусин уголок, вот, он хранится на такой вот подоконнике, то есть это бусин подоконник, здесь откладываю все ее вещи, вот. Надеюсь, что вам понравилось это видео, поставите пальцы вверх, подпишитесь на мой канал, напишите свои замечательные комментарии внизу, напишите Ask Me, также вопросы э, в моей группе ВКонтакте официальной, подпишитесь на мою группу официальную ВКонтакте. Э, надеюсь, что вам это видео понравилось, э, всем до новых встреч, пока-пока, увидимся в следующих видео.